Всем привет! Я рада, что вы зашли на мой канал. Сегодня понедельник, новое отчетное видео. Оно будет в форме вязовлога, то есть будет состоять из нескольких подключений. Если вам нравится видео такого формата, поставьте, пожалуйста, большой пальчик вверх. И всем приятного просмотра! Сейчас у меня идет процесс создания платья для моего зайчонка. Я сшила вот лиф платья. Застежка будет на спине. Так, сейчас я его поставлю. Платьишко у меня будет на подкладке, вот двойное. Обработала его двойной деталью, чтобы все края были ровненькие, аккуратненькие. Здесь не нужен тогда оверлок, ну, по крайней мере, на лифе. Юбку я буду уже обрабатывать при помощи оверлока. Но оверлок, наверное, я не буду доставать, а просто швом зигзаг я края среза ткани обработаю. Так, я вначале построила выкройку, и вот что она из себя представляет. Давайте рассмотрим. Это у меня лицевая сторона, но такая же ткань у меня и с изнанки. Ткань тоненькая, поэтому не сильно это утолщает. Это перед платьем, это у меня заднее. Здесь у меня будет застежечка на пуговицах на спине. Вначале прострочила вот внутренний край, потом вот так отстрочила, вывернула, и вот этот край отстрочила, вывернула. Так, все отутюжила. Сейчас немножечко срезы я подрежу тут, чтобы все было ровненько. Сравняю, подровняю. Так, и что? Вот эти боковые швы я сошью между собой вот так потайным швом. Это уже будет ручной шов у меня. Здесь 1,5-2 сантиметра. Я думаю, справлюсь. Не буду я тут на машинке ничего сострачивать. А может, быстро сейчас на машинке. Так, а юбку я пришью сразу, наверное, к 2 слоям вот этой ткани и обверлою край. Юбочку надо мне сейчас пресс-борить. Юбка это просто будет прямоугольник. Ну вот, пока у меня что получается. Ну а готовый результат я покажу чуть позже. Итак, платье я дошила. Вот такое аккуратненькое, простое платье у меня получилось. Сделала просто сборочку на поясе. Здесь у меня отделочная тесемка по центру лифа. Вот так выглядит с изнаночной стороны. Здесь просто прошла зигзагом. Все аккуратненько, ничего не сыпется. Здесь также у меня край обработан. И пришила вот такие пуговички под старину из бронзы. Очень симпатичная ткань. Такой цвет припыленный малиновый, как его назвать, и мелкие цветочки. Мне кажется, очень хорошо подойдет моей игрушке. А кому предназначается это платье? Где этот герой? Так, вот он, собственной персоной. Я вам его уже показывала в видео предыдущих. Ну, давайте рассмотрим его поближе и уже померяем наряды, какие у меня получились. Покажу гардероб, который я сшила, связала, и что-то померяем на этого зайчика, заюшку. Вот в таких трусиках. Муж сказал, что это рейтузы. Я уже забыла, что такое слово существует, рейтузы. Как-то панталоны больше, как-то. Но рейтузы он как-то подобрал. Мне аж смешно было, я смеялась долго. Как-то трусы длинные, ну, панталоны, но рейтузы. С чего он взял такое слово? Ну да, действительно, наверное, это рейтузы. Я даже не знаю, чем рейтузы отличаются от панталонов. Вот, на завязочке. Ну, это просто имитация. Рюшечки по краешку. Ну, давайте башмачки также снимем. Шерстяные носочки. Вот такие носки. Башмачки хорошо подходят. Подошли по размеру, если их одевать на носочки. Ну и с носочками, конечно же, наряднее. Так, сейчас я одену вот это платье и покажу, как платье смотрится на зайке.
Вот такое нарядное платье. Посмотрите, как оно украшает мою заюшку. Платье-то простое, но, конечно же, время у меня потратилось на него немало. Пока выкройку построила, все-таки фигура у зайчика необычная, узкие плечики, попка здесь у него расширяется. Нужно было, чтобы под мышечками хорошо здесь платьишко также легло. Но ничего, я тут справилась. Его легко надевать, так как оно у меня как, ну, не с запахом, а вот с разрезом до конца. Не нужно ни через ноги, ни через голову его протягивать, а легко, как халатик, надевается. Застежка сзади на спине. Мне кажется, этому зайчику подходит это платье. Оно прям его украшает. И с туфельками хорошо сочетается. Но я и подбирала специально ткань, чтобы все к образу подошло. Дальше, что я связала для этого зайчика? Вот такой шарфик. Но это уже больше как зимний гардероб. Это просто в дополнение. Обматывается также вокруг шеи. И шапочка, она у меня с прорезями для ушек. Ну, давайте шапочку померяем. Также ребенок справится. Здесь легко все надевается. Вот. Такая свободная шапочка. Вот, все. Ну и шарфик давайте вот так. Вот так смотрится в шапочке. Так, ну у нас теплая погода на дворе стоит, поэтому мы не будем сейчас носить теплую одежду. А оденем вот такую повязочку на голову. Очень она украшает. Посмотрите, какая прелесть. Вот. С цветочком. И под эту повязочку на голову я связала вот такую кофточку болеро. Пуговичка. Цветочек. Все тут мобильное, интерактивное, все легко в использовании. Вот, можно просто накинуть кофточку, и уже образ поменялся. На прохладную погоду можно кофточку также надевать и идти гулять теплым летним вечером. Так, и еще у меня в гардеробе будет вот такое платье шерстяное, и я сделала вышивку мухоморчик. Застежка также у меня на спине, но можно надевать платье и наоборот застежку делать впереди. Также все аккуратненько тут. Пуговички легко расстегиваются. Хочу показать, как вышивка с изнанки смотрится. Вот тут небольшие вот протяжечки, но это ничуть не мешает. Вот эти точечки на грибочке, на мухоморчике — это французские узелки. А вышивала я по петлям. Первый раз делала такую вышивку. И, конечно же, тут ничего сложного. Единственное, что пряжа для платья тоненькая, петли маленькие. И тут пришлось, конечно же, немножко также потрудиться. Если бы были покрупнее петли, вышивку делать было бы легче. Край платья у меня обвязан крючком, а само платье связано спицами. Вот. Давайте я переодену, нарядим зайчика и в это платье, и посмотрим, как изменится его образ. Не хочу снимать сейчас башмачки, поэтому буду надевать через голову. Но оно легко и через ноги проходит. Там сзади большой разрез. Вот так. Мне кажется, этот мухоморчик украшает очень платье. Я даже не знаю, какое платье мне больше нравится. Вот это вязаное, зеленое или в цветочек. Ну и то красивое. Вот посмотрите, какой сразу лесной зайчик получился, да? Я уже мерила. Также эта кофточка хорошо подходит и к этому платью. Хотя платье само по себе нарядное. Оно вроде бы зеленое, но за счет мухоморчика получилось яркое, такое нескучное. И посмотрите, как с кофточкой также
Смотрится красиво, интересно. Ну, прелесть. Так, ну и повязочку, конечно же, также. Вот так. Красота. Так бы играла бы, доиграла бы с этим зайчиком сама. Но надеюсь, он найдет скоро свой домик и поедет. Будет хорошим другом, я думаю, своей новой хозяйки. Напишите в комментариях, понравился вам такой зайчик. Это зайчик связан по мастер-классу. Есть в свободном доступе, называется «Зайчик от Антуанетты». Рост его, давайте сразу скажу. Так, померяем. От кончика ушек и до ножек 44-45 сантиметров. Такой не маленький. Когда буду упаковывать этого зайчика, здесь нужна, конечно же, коробка побольше. У меня такой коробки нет размера. Я посмотрела на Wildberries, но эти коробки дорогие, я не хочу их покупать, чтобы не удорожать эту игрушку. Ну, наверное, сама сделаю коробку из картона. И хочу вот такие наклеечки положить. Посмотрите, как они подходят этому зайчику. Леечка тут. Эти наклейки из Фикс Прайса. Вот. Ну, когда я буду упаковывать зайчика, я подключусь и покажу вам, как же я его упаковала. Так, следующий раздел моего видео касается, наверное, только вязальщиц, которые изготавливают игрушки. Хочу поделиться своим наблюдением. Я купила новый наполнитель для игрушек. Вот такого качества. Я его и раньше покупала. Это Синтишар, как его называют, шариковый холофайбер. Все время покупала его в магазине для швейников. Это оптовый магазин у нас, 3 остановки от дома. Фирма это называется Сибирия. Сибирия Шар, вот этот называется материал-наполнитель для набивки. Вот. И брала Синтипон, вот этот Синтипух холофайбер на Wildberries. Вот тоже уже несколько раз покупала. И что хочу сказать. Беру и этот холофайбер по килограмму. Но вот у этого даже по высоте видно, что упаковка, он и этот плотно утрамбован, и Сибирия, но вот у этого упаковка в 2 раза короче, хотя по ширине они продаются в тубах примерно одинаковые. Хотя, по идее, если килограмм, то примерный объем должен быть одинаковый. Вот, но теперь я поняла, в чем дело. Вот сейчас я прям их щупаю параллельно, этот и с Wildberries, который. Я еще до этого думала, почему же я голову игрушки набиваю и впихиваю, его все мало. А теперь понимаю, что он не такой пружинистый, он просто мягкий. Вот. Поэтому и тубус был намного меньше размером, чем вот у Сибирии. А этот вот именно прям пружинит, он прям такой. Я раньше все время покупала вот этот наполнитель, ну, потом что-то заленилась ездить туда. Wildberries рядом с домом, думаю, да ладно, зачем я буду тратить время, вот, буду на Wildberries. Но нет, все-таки я пришла к такому выводу, что лучше я потрачу время на дорогу, но буду покупать вот этот наполнитель. Сейчас я вот израсходую, сколько у меня осталось. Он даже по цвету, видите, отличается. Вот этот немножечко посерее, а вот этот прям белоснежный. И шарики у него прям такие пружинистые, кругленькие. Вот он, правда, Синтишар. Вот он. Вот у этого наполнителя расход намного больше получается. Чтобы набить плотно игрушку, мы вот утрамбовываем, и вот объем теряется. Вот видите, что? Так что вроде бы это мелочь, но надо обращать внимание, если есть возможность покупать вот такой Синтишар холофайбер шариковый, то сейчас я покажу этикетку, как выглядит. Так, ну кверху ногами я тут сейчас не переверну. Вот Сибирия Дропс.
Вот материал для набивки. Ну вот эта туба больше метра, наверное, высотой. Ну, вот у этого, ну, в 2 раза меньше. Поэтому и в 2 раза быстрее он, по идее, и заканчивается у меня. Вот. Все, я поделилась. Вот хотела с вами обсудить вот этот вопрос. Вы каким набиваете игрушки наполнителем? Пишите в комментариях, очень даже интересно. А по цене, что этот килограмм, плюс-минус там, ну, 20-30 рублей примерно одинаковые. Хотя на Wildberries, может быть, уже и подорожал. Надо посмотреть. Я тоже давно уже покупала его. Но вот этот, сколько был несколько лет назад, столько он и стоит. Вот в магазине все для швейника. Так, у меня очередное подключение. Купили у меня 2 салфеточки. Вот эту. Смотрим внимательно, чтобы не было никаких хвостиков. Но я уже вроде бы так все просмотрела. Так. И вот такую салфеточку. Я их называю печенька. Вот лицевая сторона. Очень симпатичная салфетка. Приятный цвет. Связана она из ниток Астра. Троицкая пряжа. Так, все сворачиваю. Смотрим все аккуратненько. Сейчас я упакую. Все, салфеточки я упаковала. Мне кажется, прям нарядная упаковка. Люблю вот такую подарочную упаковочную бумагу. Нежную, милую. Так, но эти салфетки у меня идут в один заказ. Это у меня большая посылка будет. А что я еще отправляю, я вам сейчас покажу. Итак, на арену выходит мой герой. Вот этот зайчик. Его купили. Но он уже давно был забронирован. Просто я готовила ему гардероб. Давайте еще повнимательнее посмотрим на него. Это девочка. На нее, значит. Повязочка на голове. В дорогу я принарядила ее потеплее. Шерстяное платье с мухоморчиком. Кофточку одела. Воротничок беленький. Носочки и туфельки. Вот такая зайчушка у меня отправляется в новый домик к одной маленькой миленькой девочке. Я думаю, она будет рада получить такую зайчиху. Вот, прелесть. Все, ритузики тут у нее. Бантик вниз опустим аккуратненько. Туфельки на деревянных пуговичках. Но мы его уже рассматривали. Ее. Почему-то мне хочется его. Зайчик он. Ну вот, это девочка, конечно же. Так. И мне надо сейчас упаковать. И для упаковки я нашла вот такую коробку. Так, это у меня коробка от укулеле. Так, хорошо, что она у меня была в наличии. Я не стала заказывать коробки на Wildberries, так как они продаются там по несколько штук оптом. Но я думаю, что я не так часто буду этих зайцев вязать, и чтобы мне эти коробки дома не мешались. Но одну, конечно же, невыгодно. Это очень дорого получается. Вот, поэтому я хочу приспособить вот эту коробку для почтового отправления. Она длинная, узенькая. Как раз вот зайчик сюда поместится. Так. Хочу положить также в подарок
наклейки. Вот эти сейчас я их надо как-то свернуть аккуратненько. Так, зайчика давайте пока сюда положим. Так, также хочу отправить открыточку. Так, распечатала вот такие раскраски. Дети любят. Но я в детстве, мне очень нравилось раскраски рисовать, раскрашивать карандашами и фломастерами. Так, ну, конечно же, комплект одежды. Вот так я упаковала. Сарафанчик. Вот так защепила прищепками. Тут шапочка, шарфик. Также это в набор идет. Положу вот наклеечки. Мне кажется, прям лесная тема. Зайчик, вот лисичка. Так, ежик. И листик под цвет платья подходит. Так, это что связано с лесом. Вот такой магнитик удачи. Тоже с зайчиком. И хочу положить вот такую салфеточку в подарок. Вот. Сейчас мне все нужно это упаковать. Ну и, конечно же, вот эти салфетки также идут в эту коробку. Хорошо, что здесь все помещается. Сейчас я уложу, чтобы не шуршать, и покажу, что же у меня получилось. Так, ну все хорошо, помещается в коробку. Вот ушки как раз до края коробочки, до сгиба, чтобы не заламывались. И тут в ножки как раз ему положила салфеточки и маленький наборчик еще дополнительный. Все, зайчику говорим пока-пока, запаковываем его. Сейчас я заверну бумагой. Но у меня готова новая салфетка, которую я связала на заказ. Сейчас она стоит на блокировке. У меня часто спрашивают, что такое блокировка. На канале новые зрители у меня, хотя я часто рассказываю про блокировку, но вот хочу снова показать для новых моих подписчиков, что такое блокировка. Натягиваю салфетку на пенопласте, но это у меня не пенопласт, а строительный утеплитель. Покупаю также в строительных магазинах его. Пенопласт он более мягкий, а вот этот утеплитель он лучше держит иголочки, и на нем натягивать удобнее. И растягиваю салфетку, фиксирую каждый элемент пико. Ну вот на этой салфетке, например, мало уголков, и в середине нет пико, так что только по уголочкам. Вот ставила иголочки, булавочки. Но надо быть внимательнее, чтобы такие булавочки не ржавели. Чтобы салфетка не испортилась, ржавчину потом будет вывести очень-очень тяжело. А может быть даже невозможно. Поэтому надо обращать внимание, чтобы иголочки не оставляли следов на салфетке. Ну и на воротничках, смотри, что ставим мы на блокировку. Салфетку я не крахмалю, вообще не использую крахмал. Редко-редко, когда, но это совсем, когда мягкие нитки, я иногда добавляю капельку крахмала. Но здесь я просто смачиваю, стираю салфетку и ставлю на блокировку, жду до полного высыхания, даже пересыхания. Когда белье пересыхает, оно такое жесткое, как будто бы накрахмаленное. Вот и на салфетках получается точно такой же эффект. Потом не утюжу ничего, просто снимаю с блокировки. Сейчас я обрежу все хвостики нитей. Обрезаю я кончики всегда после того, как снимаю с блокировки. Так как мы натягиваем салфетку, она же у нас увеличивается в размерах. И хвостики, если мы спрячем до блокировки, они могут выскочить. И придется снова их подсовывать, там прятать. Ну, это время все. А так намного удобнее и практичнее с точки зрения экономии времени, ну и удобства.
Вот такая гора хвостиков получилась. Ну, это и понятно. Здесь очень частая смена цвета. Так, ну давайте рассмотрим повнимательнее салфетку, которая у меня связалась. Размер ее у меня получился 42, да, сантиметра. Связала вот в таких расцветках. Здесь я использовала сколько цветов: крем-брюле, вот этот коричневый приятный, 2 серый, 3 светло-серый, молочный 4, темно-серый 5, вот этот бежевый 6 и еще вот такой бежево-коричневый 7 оттенков у меня здесь. Мне кажется, они все красиво между собой сочетаются. И вот я сделала темно-серую отделочку здесь такую. Мне кажется, когда вот такие контрастные какие-то тонкие линии, салфетка выглядит более выразительной. Если бы я вязала такой, ну, с плавными переходами, то салфетка потеряла бы весь свой такой нарядный яркий эффект. А вот именно что вот контрастные какие-то цвета, вот они украшают очень такую салфетку. Но вязала ее много раз в разных расцветочках, цветовых палитрах. И вот мне всегда результат очень нравится. Но вот подбирать нитки надо, конечно же, ну, по настроению, наверное, не знаю как. Вот в этот раз у меня было такое настроение, и получилась интересная, ну, такая, ну, необычная. Можно назвать ее необычной салфетка. Так, напишите в комментариях, как вам такая салфетка понравилась. Или, может быть, нужно было какие-то цвета убрать, или наоборот, что-то добавить. Ну, вот такая. Сейчас мне нужно ее сфотографировать и отправить заказчику, что у меня получилось, показать. Если все понравится, тогда я буду отправлять. Для фото я использую деревянный фотофон. Я вам его уже показывала в своем видео, как я фотографирую салфетки. Ссылку на то видео я оставлю в описании под этим видео. Можете также перейти по ссылке и посмотреть. Так, сейчас нужно все разложить тут красиво. Вот, я очень люблю фотографировать салфетки. Сейчас, конечно же, у нас запрещенная сеть Инстаграм не так работает активно, как раньше. Поэтому сейчас редко фотографирую. Да и салфетки я сейчас меньше вяжу, чем раньше. Поэтому уже как-то у меня не так часто это происходит, фотографирование салфеток. Салфетка сама по себе такая дорого-богато смотрится, поэтому я ничем не буду перегружать, никакого реквизита. Вот такую скромную веточку. И вот аккуратненько. Все, сейчас я делаю фото. Давайте теперь перейдем к покупкам, а в конце видео я вам покажу гвоздь программы, игрушку, которую я связала на этой неделе. Это новая игрушка, но о ней я расскажу чуть позже. Итак, сначала покупки из Fix Price. Купила вот такой набор наклеек и еще один, который я положила в посылку с зайчиком. Вот сейчас хочу еще сходить и купить таких же наклеек. Они недорогие, но они такие веселенькие, яркие, весенние. Мне они очень понравились. Пойду еще куплю таких по пару листочков разных. Так, купила еще 2 моточка пряжи амигуруми картопу. Этих же оттенков, телесный и нежно-розовый. Пока пряжа это есть, решила немножко запасы свои пополнить такой пряжей для игрушек. Вот, они такие распространенные ходовые цвета, и мне кажется, они у меня быстро уйдут, поэтому еще про запас купила. Так, еще у меня из Fix Price, сейчас покажу полочку. Купила 2 этажерки вот таких деревянных
Одна у меня будет стоять на рабочем столе. Я тут еще пока ее не заселила, только обживаемся. А вторая такая этажерочка двухъярусная, раскладная, у меня будет для ярмарок. Они легенькие, много места не занимают. Может быть, и вторую буду также на ярмарках использовать. Не знаю, посмотрю. Но очень пока удобно. Как она будет потом в процессе эксплуатации, я еще сказать не могу. На вид она, конечно, такая хлюпенькая, тоненькая, но я нагружать ее сильно не собираюсь. Игрушки легкие. Так, такие этажерочки купила. И главное мое приобретение на этой неделе — это книга по вязанию игрушек крючком. С теплом и любовью. Автор Юлия Устименко, называется Sweety Gurumi. Я давно подписана на этого автора, на Юлию, в Инстаграм. Мне очень нравились всегда ее игрушки, фотографии, атмосферные такие. Виден сразу ее стиль вязания. Мне очень нравятся игрушки в таком стиле. И я вот решила приобрести такую книгу. И уже полистала, и мне многие игрушки здесь, конечно же, нравятся. И обязательно их свяжу. Так, вот куколка, кукла Сони. Вот пугало. Вот этот утеночек мне очень нравится в шлеме. Так. Медвежонок. Но медвежонка такого я уже вязала. Тигренок. Ну, посмотрите, какие прелестные зверюшки. Так, кто тут у нас еще? Львенок. Вот этот олененок мне очень нравится. Он плоский, в форме печеньки новогодней. Вот такой утенок. Тоже. Посмотрите, какая прелестная игрушка получится. Все подробно. Каждая деталь. Вот такие цыплята. И очень подробный курс вязания крючком. Мне, конечно, это уже, наверное, не нужно, но если кто-то только начинает вязать, это очень полезная информация. Вот. Так что буду вязать по этой книге тоже. Ну а сейчас хочу показать игрушку, которую я связала по другой книге. Автор Кристина Цвикевич. И это новая игрушка у меня. Вот такой мишутка. Это даже не мишутка, а прям медведь. Медведь-папа. Посмотрите, какой он симпатичный, натуралистичный. Очень мне он нравится. Я так довольна своей работой. Такой он милый, уютный. Но, скорее всего, эта игрушка будет больше как интерьерная, потому что связан он из шерстяной пряжи. Давайте сразу покажу пряжу, из которой вязала. Вот у меня что осталось от мотка. Это пряжа из Троицка купчиха. Цвет 43, суровый лен. В составе 50% верблюжьей шерсти и 50% акрила. В 100 граммах 300 метров. И вязала крючком 2 миллиметра. У меня есть еще моточек такой пряжи, но в другом цвете. Этот цвет 251 коричневый. Вот хочу связать еще одного такого же мишку, но в другом цвете, в коричневом. А почему хочу связать еще коричневого? Посмотрите, какой у меня есть медвежонок. Я вам сейчас уже его показала. Он стоит у меня на полочке. Это мишка из моего детства. Весь уже он поломанный, старенький, дряхленький, ободранный. Но он еще заводится. И даже немножечко он как-то тут рычит. Вот. В ручках раньше у него был бочонок меда, и он вот так ручки поднимал, мед. Но сейчас, конечно, уже и бочонок неизвестно где, и носик отломанный. Он даже ротик еще работает у него. Вот такой мишутка. И хочу связать мишутку, похожего на этого. Ну, такая пряжа. Может быть, конечно, надо было порыжее. Но как хочу вязать. Если вы обратили внимание, вот этот мишка связан изнаночной стороной наружу.
Я его не начесывала. Как-то боюсь его пока начесывать. Не знаю, вдруг испортится. Хотя пряжа, мне кажется, вот эта шерстяная должна хорошо начесаться, чтобы он был немножечко пушистый. Но он и так пушистый. И вот он немножечко колючий. И это больше как интерьерная игрушка. Если буду вязать таких мишуток для малышей, то, конечно же, буду брать хлопковую или полухлопковую пряжу. Ну или акрил, чтобы была тактильно мягкая и приятная на ощупь. Так. И вот следующего мишку, вот из этой коричневой пряжи, я хочу попробовать вязать не изнанкой наружу, все-таки вязать так сложнее. Вот эти тонкие мелкие детали и вывязывать изнутри крючок, держать как бы... Но не очень удобно и заморочено. Я хочу все-таки попроще, чтобы процесс ускорять, вязать обычным методом лицевой стороной наружу. Вот, поэтому второго свяжу такого мишку другим способом, методом. Но это опять автор, по-моему, там и предлагала на наш выбор, как хотите. Но я связала как у автора, вот первую игрушечку. И мне нравится, как тут рельеф ножиков вывязывается. Не просто прямо мы идем, набираем. Здесь вот убавочки, прибавочки, все вот анатомично вывязывается. Вот такая длинная морда медвежья. Улыбочка вышитая тоненькой ниточкой. Ушки я затонировала. И вот вокруг глазок носик немножечко сверху. Просто у меня акварельные карандашики. И вот они легко окрашивают. Или не акварель, ну, карандаши специальные. Может быть, по ткани. Я не знаю, что за карандаши. Нет, это не акварельные, кажется. Так, и вот связала кофточку на 2 пуговицах. Это у меня мальчик. У Кристины там девочка, и надо к лифу пришивать юбку. Но я посмотрела на его на мордашку, и мне прям кажется, что это мальчик. Не медведица, а вот именно медведь. Может быть, если бы он был посветлее, или морду надо было покороче делать, не такую длинную, тогда бы была девочка у меня. А так пусть будет. Это у меня медведь. Просто в кофточке. Единственное, я сейчас вот смотрю, я пришила вот эти кокосовые пуговички, но почему-то у меня застежка сделана на женскую сторону. Только сейчас обратила внимание, нужно было петельки пришивать к левой полочке, а не к правой. На мужскую сторону делать застежку. Ну, может быть, я уже по привычке так сделала, не знаю. Может быть, когда кофточку еще делала, вязала кофту вчера вечером, не знаю, почему я об этом не подумала, сделала петли с другой стороны. Ну, ничего страшного, я думаю, так. Или незаметно, потому что пуговички получаются как бы посередине разреза. Так, и для информации, вот кто знает, почему одежда делится на мужскую и на женскую сторону, откуда это пошло? Вот как я понимаю, мужская у нас застежка, когда левая полочка накладывается на правую. Почему так это так в традиции? Потому что у нас же основная масса населения это правша, и чтобы удобнее было застегивать, все-таки пуговички мы работаем рукой правой, и вот удобнее застегивать правой рукой. Поэтому застежка обычно делается слева направо, а пуговички пришиваем мы к правой полочке. Вот, а почему же женская одежда у нас наоборот? Как мы знаем, раньше так, мне позвонили. Немножко отвлеклась. И так остановилась я на происхождении застежки на мужскую и женскую сторону. Так, и почему женская застежка у нас наоборот? Как мы знаем, ранее состоятельные женщины чаще обращались, чем мужчины, к помощи слух для одевания, для облачения в платье, в наряды. И застежка на эту сторону именно для этого и сделалась, для удобства прислуги, чтобы им было удобнее возиться с пуговицами, а не для того, чтобы отличалась мужская и женская сторона, а именно для удобства тех, кто помогал наряжаться состоятельным барышням,
Вот, и так и повелось, и осталось уже. И до наших времен дошла эта традиция на левую и на правую сторону застежки. Вот. Так что у меня в такой кофточке, ну, может быть, кофточку и перевяжу, но я думаю, это не важно. Это все-таки игрушка. Так что вот такой мишутка у меня получился. Мне кажется, он очень такой уютный, домашний. И прям хочется связать ему пару. Но мне кажется, если я буду вязать игрушку на другую сторону, на лицевую, то, может быть, размер даже получится побольше, чем этот. А мне все-таки хочется, чтобы второй медвежонок был у меня девочкой. Тогда я, наверное, возьму крючок не 2 миллиметра, а может быть 1,9, 1,8, наверное, у меня такого крючка и нету. Ну, посмотрю, ладно. 1,75 у меня есть крючок. Напишите в комментариях, как вам такой мишутка, понравился. Мастер-класс очень приятный, понятный, все легко и просто вяжется по нему. Единственное, что в книге есть какие-то опечатки. Но они не критичны, там можно все понять, разобраться. Ну, как видите, все получилось у меня. Ну и по традиции давайте покажу открытки, какие я купила на прошедших выходных. Также заходила с мужем в магазин филателия. По традиции мы на выходные ходим гулять в центр города. И я приобрела новые открыточки. Вот такие с котятами. Мне понравилось, что здесь клубочки пряжи. Вот, сказки. Все тут. Вот такая романтичная открыточка. Ну, тут курочка, наверное, завоевала мое сердце. Тут какое-то романтическое свидание намечается. Вот. Здесь тоже, наверное, курочки-петушки. Так, вот такая нежная, милая открыточка. Я люблю вот такие зеленые оттенки. Это мишка. Вот ловцы снов тут. Как вы знаете, я же ловцы снов раньше делала. Ну и сейчас иногда на заказ натягиваю также салфеточки, оформляю все лентами, перьями. Вот, наверное, поэтому ловцы снов вешают, чтобы снились хорошие, добрые сны, а злые задерживались в овцах, и сон был крепким, сладким. Тут курочки, но это уже зимние. Банка с килькой на голове у снеговика. Интересная. И вот такая открытка также взяла, купила. Вот. Очень люблю открытки. Но они у меня потихонечку и расходятся на подарки, на посылки, поэтому постоянно пополняю свою коллекцию. Все, на этом я буду с вами прощаться. Если вам понравилось это видео, поставьте, пожалуйста, большой пальчик вверх. Не забывайте подписываться на мой канал. Вяжите с удовольствием. Всем ровных петелек и до новых встреч!